Ребенку поставили диагноз муковисцидоз при, при рождении. Как бы это заболевание, оно э, и, его лечат, но гарантий никаких не дают. Постоянно нужно быть на лекарствах, на антибиотиках, но как бы постоянного результата нет. Есть всякие случаи, есть детки большие, там 15 лет, есть очень маленькие, есть такие, что умерли, вот. Когда мы узнали о вас, мы ну, сразу позвонили, мы уже больше года лечимся, но ну, как бы результат хороший. Полностью? Ну, не полностью, но на фоне вот этого, что было, очень хорошо. Но мы еще дальше продолжаем лечить, принимаем весь комплекс и очень довольны. Вот. Ей два года, два и два месяца, и она вот такой... Хороший нормальный ребенок. Вот спасибо вам большое. Спасибо Богу.